не самый теплый весенний день. Тем не менее, городской голова в окружении своей многочисленной свиты отправился пообщаться с народом. Конечно, как и следовало ожидать, народ не очень хотел общаться, ну непонятно, то ли со свитой, то ли больше с городским головой, но количество людей, присутствующих на встрече значительно меньше, чем сама свита. Отрадно, что некоторые вопросы все же нашли отражение в общении с городским головой. В частности, вопрос о создании ОСМД. Как дом будет передаваться с какими вот этими вот со всеми расчетами по коммуникационным системам, там, по всему. Как это будет делаться? Потому что народ не может понять. Получается, что дом, как он есть, рассказанный, распределенный, как тебе Боже, что нам не может. А потом, как хотите, крутите, сами выкручивайтесь. Тема, которую не раз освещала наша телекомпания, тема, которая сегодня волнует и будет продолжать волновать наших южницев. Одним из сложных вопросов, это организационная помощь в создании ОСМД. Такой вопрос. Почему сотрудники ЖЭКа мешают? У нас юрист пытался дозвониться, взять информацию о жильцах, вернее, о хозяях квартиры, чтобы составить письмо, как положено, там положено за две недели, предоставить э, письменную бумагу о том, чтобы собралось жильцы, чтобы назначить там, будет у нас ОСБ, не будет. Но сотрудники ЖЭКа мешают этому. И хотелось бы больше информации получить именно о самой процедуре, о том, что будет принадлежать ОСБ. Чтобы... Вот что на этот вопрос, поставленный жителям ответил городской голова. У ЖЭКа все они все поможут. Если у вас вопросов не будет, ко мне, мы обязательно вам поможем. Это наша задача, и это задача номер один в сегодняшнем Поверьте. Прошу всех, кто занимается созданием СМД, взять на вооружение этот ответ городского головы и впредь поступать согласно инструкции, которую он дал своим подчиненным. Это значительно облегчит роль инициативных групп в создании общества совладельцев многоквартирных домов. Здорово, что появился вопрос опять о горячей воде. За горячую воду. Ну, если вы уже когда-то сказали, что не будет, забудьте, ставьте бойлеры, поможем. Ну, я не знаю. Мне лично. Ну, вам, вас, мы много бойлеров ставим, каждый год. Если уже нет воды, почему в Киеве, когда нет воды, там люди, сразу до мере у кинули. Нет, нет бойлеров. Величевский. Знаете, я часто бываю в Величевске. Я часто бываю в Величевске. горячая вода есть. Да? Люди что там другие люди? Послушайте, минуточку, я так скажу. Э, что там не платят? Тарифы такие же, платят сказать, что здесь никто не платит, мы не верим. Если уже так, заканчиваем. Если уже так, давайте демонтируйте всю эту систему водоснабжения, продайте нам металлолом и постройте здесь баню городскую. И вот ответ городского головы. Нет проблем. Он сегодня, завтра пишет горячую воду. Но я вас уверяю, мы тогда теряли половиной тысячи в день убытка. Убытка, ну, Люди не брали воду горячую. Почему? Потому, потому что, что она что холодная. Мы дадим эту ага. воду горячую, потому что мы дадим горячую воду по такому потому же тарифу, как крючок, принять... Только вы берите, чтобы а она была. А ведь мы, еще в тот период, когда якобы жители отказывались от горячей воды, предупреждали, что рано или поздно Цены на электроэнергию повысятся. А мы сегодня с вами полностью перешли в зависимость от энергоснабжающей организации, которой и продали наши электрические сети. Таким образом, в рабство мы уже попали. И ответ Владимира Николаевича Наватского о том, что хоть завтра включим горячую воду, это от Лукавого. Горячую воду мы уже включить в ближайшее время не сможем, потому что сети горячего водоснабжения уже более чем на 40% непригодны к эксплуатации. В результате этих встреч мы получили еще один ответ на вопрос, который ставили в своих репортажах. Сколько же в самом деле получают жители нашего города? службы, скажите, пожалуйста, могут не печатать абсолютную зарплату по порту, по заводу, газет? Зачем? А если они не хотят, это их личное дело. Чего личное ну, Если люди зарабатывают, а что они должны писать, печатать свою заработную плату? Подождите, Во-первых, это абсолютные цифры. Ну, абсолютные цифры. Тем более, они неправильные. А кому нужно? Их надо уменьшить на 20-25 процентов. Ну зачем? Вот печатать, что вот такие в заводе, там 10 тысяч в порту. Нету таких. Не получается. В среднем, в среднем. Хорошо. Это люди, статаны, это люди, на руки. Люди на руки не получают эту закладку. Нет, начисление. Это идет стат данные по фонэкстейн. Это на статданном государственном Но ну, это среднее берется с большими докладами. А, нет, а фактически-то нету. Не, Там же единицы. Не должны Снимите оттуда подоходный налог, социальные отчисления, налог на армию, налог и так далее. Снимите. Да не я снимаю. Есть государственные статданчеты. Я, я говорю... Я кабинет, О, и стат, здания, и стат, да, данные туда пусть дают. Но Россия, ази... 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 надо абсолютные данные не печатать. Да, повысили, а то повысили зарплату, ай-яй-яй. Спросите в докеров, получают они 10 тысяч. Нет, на руки они получают. Вторая ну, тысяч. ну, обращается ну, а, что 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 получается. что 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 12 что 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 Седой ветеран утверждает, что цифры, озвученные городским головой, то есть 11 тысяч гривен средней заработной платы, это неправда. А городской голова утверждает, что был месяц, когда докеры морского торгового порта Южный получили и по 30 тысяч. Ну что ж, Истина, наверное, как всегда, где-то посредине.